Намасте! Я вас приветствую! Если ночные трели ваши или ваших близких дают вам спать по ночам, если единственное средство от храпа, которое вам досталось в наследство от бабушки, это прищепка, если вас каждую ночь будут соседи, стучащие вам по батарее, тогда мы идем к вам, ну а точнее вы к нам. Добро пожаловать на занятия по произвольному движению, дыханию и расслаблению. Мы будем использовать методы йоги в борьбе с храпом, и сон ваш и ваших близких станет здоровым и гармоничным. До скорой встречи на занятии. Намасте!